Выловил целую пачку чипсов в озере. Где он снимает, интересно, покажите место. Чипсики поджигает, разводит из них костер. Ставит 2 камушка, зачерпывает огромную кастрюлю воды и все, вот она типа кипит. Есть у меня сомнение, где мне найти целую пачку чипсов, ведь я в лесу в диких условиях. Ой, песик, что это у тебя? Где-то в лесу что-то прилипло. Вечно то репейники, то такую же пачку чипсов. Давайте проверим. Рожек хороший. По-моему, у меня больше пачка, ну да ладно. Котелок наполовину наполнен водой. Здесь меньше воды 100%. Жареной картошкой запах. Вот и посмотрим, вскипит ли на довольно большой пачке чипсов. Вот и все. Давайте проверим температуру воды своим термощупом. Так обычно не делают. Горячая. Но не вскипела. И чипсов нет. Чипсы сгорели, вода не вскипела. Результат, ну типа 1 балл.